Ну что же, вновь в нашей студии гость, которого мы давно уже ждем. Ну вот у нас сегодня в гостях Руслан Кумаляк, практикующий психолог. А какую мы сегодня тему поднимем? Вот мы много говорим о том, что телевидение меняется, кино ведь тоже меняется. Оно становится немножко раскрепощеннее, наверное, взрослее. И я вот хотела бы привести такой пример. Сейчас во всех кинотеатрах страны показывают всем известный фильм «Джокер», да? И он имеет отметку 18+. Но многие родители жалуются, в том числе и американские, что слишком много насилия, а детей в кинотеатрах масса. Они И все продают идут на им этот билеты фильм. абсолютно. И продают им билеты. Доброе утро. Доброе утро. Да, это Вот. на самом деле актуальная тема на сегодняшний день. Вот такие потоки информации, и потоков информации на самом деле очень много. Эти потоки есть откуда брать, и контролировать это на самом деле достаточно тяжело. Но смотрите, Руслан Февзеевич, а что с того, что если ребенок посмотрит такой фильм, где отметка 18+, ну где есть насилие, ну не пойдет же он убивать в конце концов сразу же после этого фильма, ну и даже потом. Ну, вы знаете, в чем все-таки самая главная разница между детьми, подростками и взрослыми людьми? Это все-таки система ценностей, не сложившаяся, и не сложившаяся картина мира у подростков, у детей, у подростков. И, конечно, бывают и взрослые с этими проблемами, но это уже другая тема. Поэтому, скажем так, без вот этих фильтров, без иммунитета к восприятию деструктивным потоком информации очень сложно определять, что хорошо, что плохо, без вот этих систем ценностей. Поэтому что у подростка или что у ребенка может произойти в голове, ну, То это есть на одному Богу психику известно. это может повлиять, даже такие Конечно. кадры. Конечно, конечно. Руслан Февзеевич, а вот мы все видели такие отметки плюс 12, плюс 16, плюс 18. В чем межевание между этими хронометрическими, скажем так, параметрами? Ну, у каждой возрастной группы, опять-таки, есть определенная система ценностей, которая вот определенная картина мира, да, от которой они отталкиваются. Например, ребенок понимает то, что плохо, что хорошо. Взрослый уже начинает фильтровать потоки информации, да. У него есть иммунитет, он говорит, это плохо, хорошо. Представляете, иногда не готовому взрослому человеку, когда поступает определенная информация, он начинает теряться. Он не готов к восприятию этой информации. И правильному ее анализу и восприятию ребенок тем более не готов к восприятию этой информации и правильному анализу этой информации. Ну, представьте себе, один ребенок из благополучной семьи, второй не очень. У одного творится одно в голове, у другого это. И как ляжет та или иная информация на его психику, это неизвестно. Руслан Февзеевич, ну смотрите, я с вами не соглашусь. Почему? Потому что все мы были детьми, все мы смотрели кино в детстве, да, и тогда не было таких отметок, там, плюс 12, плюс 6. Мы смотрели абсолютно все подряд. То есть И на нас это не повлияло. Не делайте, Я надеюсь. пожалуйста, из меня старика, потому что в наше время, например, фильмы, сказки были несколько добрее, чем сегодня. Сегодня я вижу то, что фильмы на грани каких-то психологических, да, вот, границ. И это достаточно тяжело. Ну вот, для грубо говоря, детской психики. плюс 16 и плюс 18. Если ребенок, ну или, скажем, подросток в 16 увидит голую грудь и, скажем, это его смутит, то 18 уже нет? Ну, разные инстинкты. Если в 16 лет в гиперактивный, конечно, уже возраст, и нечего здесь даже говорить нет. Подросток увидит голую грудь, и 18-летний подросток или уже молодой человек увидит голую грудь. Я думаю, что инстинкты у них возникнут одинаковые. Только как это воспринять и как дальше жить с этим, это уже разные вещи. 18 лет – это совершеннолетний возраст. И здесь уже по определению человек должен четко понимать, что хорошо, что плохо. У детей вообще вид голой груди должен вызывать ассоциации, наверное, с кормлением больше, нежели чем какими-то гендерными понятиями.
Вот еще такая интересная новость, связанная с нашей темой. Депутаты Госдумы сейчас рассматривают законопроект, в котором предлагают вообще отменить эту возрастную маркировку, то есть оставить 18+, а все остальное, что было до этого, плюс 12, плюс 0, плюс 6, заменить на просто для семейного просмотра, для дошкольников. Это как повлияет, как это изменит ситуацию? Ну, вы знаете, я согласен с той маркировкой, которая есть на сегодняшний день. То есть вы считаете, что надо оставлять цифры? Да, плюс 0, обязательно. плюс Почему? 6. Объясню. Запрещать, вот я вообще не сторонник каких-то запретов, потому что любой запрет может вызвать совершенно противоположную реакцию. Но родители или близкие люди детей и подростков должны все-таки, скажем так, фильтровать по возможности ту информацию, которую получает их чадо. Я не могу с ребенком постоянно находиться рядом и постоянно анализировать тот поток информации, который он получает в тот момент. Да? Мне как родителю или как близкому человеку будет намного легче посмотреть на это обозначение и сделать для себя вывод, находиться ли с ним рядом или вообще, скажем так, не рекомендовать к просмотру тот или иной фильм. Руслан Февзеевич, у нас, к сожалению, времени почти не осталось, но я хочу сказать, что мы вас так просто не отпустим. Да вы что? Да, у нас появилась, и она давно у нас существует, уникальная фотозона, и мы хотим вас пригласить туда и запечатлеться на память. С удовольствием. Да, давайте пройдем прямо сейчас. Мы также призываем наших зрителей, отмечайте нас в своих постах, в своих аккаунтах, ставьте хэштег Вот «Утро нового заходим дня». вовнутрь. А вас мы приглашаем внутрь в телевизор, пожалуйста. Да вы что? Ну, вы уже немножко А в я думал уже телевизоре. как-то в телевизоре, но... Давайте сейчас громко скажем слово «цифра» и улыбнемся вот на ту камеру. Цифра. Цифра.